Почему президент Назарбаев так трогательно заботится о юном Алексее? Квартирка для третьей жены была поначалу скромной, зато в самом сердце южной столицы Казахстана. Как раз у нас на улице Сейфуллина и Курмангазы сдавался дом Алматы Горстрой, кирпичный, хороший дом. Я ему надо трехкомнатную квартиру. Нет, двухкомнатную квартиру не будет достаточно. Показалась ли эта квартира хоромами последней жене Назарбаева? Как прошло начало трудного пути, а также где и как живет сегодня Асель Исабаева. Смотрите в интервью Виктора Храпунова телеканалу К+.